На конкурс дети читают стихи. Меня зовут Виталий Балинкин. Мне 7 лет. Мы весной его не встретим, он и летом не придет. Но зимой к нашим детям он приходит каждый год. У него румянец яркий, борода как белый мех. Интересные подарки приготовил он для всех. С Новым годом поздравляю. Елку пышную зажжет. Ребятишек забавляет, станет с нами хоровод. Дружим мы его встречаем, мы большие с ним друзья. Но поить горячим чаем гостя этого нельзя.